Приветствую всех автоботов и десептиконов. Экспериментальная рубрика у нас сегодня. Попробую сделать свой личный топ-3 по всем классам ботов в игре, ну и вроде как одновременно разбор этих ботов получится. В общем, если данный формат зайдет, то охватим все классы. Сразу скажу, что данный топ это лично мое мнение. Я не претендую на звание гуру игры, сугубо мое видение, и оно может не совпадать с мнением других игроков. И хочу открыть данный топ-3 классом артиллеристов. В списке исключительно боты 5 звезд, и только те, кем лично я играю. Поэтому, забегая вперед, сразу скажу, что тут вы не увидите Роторшторма, по той причине, что его у меня просто нет. А вариант 4-звездочного бота, к сожалению, я не рассматриваю. В моем списке топов я не ставлю кого-то на первое или другое место. Для меня все они на одной ступени крутости и полезности. Ну что ж, надеюсь, все готовы, давайте начнем. И открывая данный топ, я не буду скрывать мой любимчик. Это Смоукскрин. Мой самый первый 5-звездочный бот в игре. Что бы ни происходило, какие бы ни появлялись новые эффекты, он всегда будет в моей команде. Фиксированная стоимость использования умения, огромный радиус его действия, огромный урон от способности и отличный урон с руки. Можно экипировать как родное ядро, так и ядро для артиллеристов. Большое разнообразие комботов для него. Тут все на ваш вкус и цвет, есть с чем экспериментировать. Для воина альянсов он для меня незаменим. Смоукскрин помогает почищать то, что еще не уничтожено, добивая остатки. Родное ядро увеличивает урон по ботам и гештальтам. Если в вашем отряде есть ядро Альфа-Триона, у вас практически всегда есть очки способности для использования Смоукскрина. Несмотря на относительно небольшое здоровье, у него нет проблем в лигах Кибера и Прайма. Держа его на дистанции с помощью топ-хэви либо глича, вы тем самым уводите его от входящего урона. Ну и добавлю небольшой лайфхак для него. В момент появления вражеского бота в посту, как только бот появился, вы нажимаете умение Смоукскрина, переходя в замедленное время, и как только бот начинает проваливаться в ящик, вы стреляете в него. В лигах пониже данный прием с прокачанным смоком помогает убрать свупа еще до использования его умения по вашему отряду. С хроми такой не прокатит, она в любом случае выкинет свою елку, но вот шанс убрать саму хроми очень велик. То же самое можно проделывать, когда в постах танки. Убрать с первого выстрела вы не сможете, а вот значительную часть здоровья уберете, тем самым облегчив задачу своему отряду по уничтожению вражеского бота. Но смотрите внимательно, чтобы не попасть в код спота, иначе смоук просто загнется. В общем, попробуйте данную схему, она действительно рабочая и часто выручает, если научиться ей пользоваться. А теперь второй бот, который попал в мой список топ-3 артов. Скидс. Относительно новый бот в игре, но уже у многих, и в том числе у меня, прочно занял место в основном отряде для войны. Его главное преимущество это кислота, плюс повышенный урон по ботам защиты и стенам. А как мы все знаем, кислота блокирует лечение. Соответственно, стройботы с ядрами хила, Микронус на время выключаются, что дает вам возможность наносить урон по зданиям и быть уверенным в том, что здания не отхилятся. Сейчас упор в игре сделан на кислоту и огонь, поэтому нужно приспосабливаться. Что касается ядер, тут так же как и со смоуком. Либо летучая смесь, либо родное ядро. Можете также попробовать приму или алхимку, смотря какие задачи вы ставите перед скидсом. У меня на нем экипировано родное ядро, которое увеличивает урон способности и дает отхил. Отличное ядро для воин. Из комботов тоже большой выбор, но если вы используете его умение непосредственно вблизи отряда, по пути следования так сказать, то рекомендую топ-шота. Потому что, как мы уже знаем, кислота плюс огонь и защите будет боль. Как вариант, еще можно нацепить Найтстика, тем самым увеличив отхил скидса и добавить УВС. И вроде как кислота на кислоту тоже должно давать какие-то бонусы урона, но не уверен, что это корректно работает в игре. В любом случае, плюс от Найтстика точно будет. Ну вот мы и добрались до третьего бота в моем списке. Я очень долго думал и размышлял, кого же внести в этот топ. Ворпас. Отличный арт, играбельный до сих пор, часто встречаю на войнах. Но для меня он не подходит, и всему виной стройботы с лечением и Микронус. Часто получается, что использование умения Ворпаса уходит в молоко. Защита успевает отхилиться, ну а генератор сносить очень дорого выходит. И как правило, Ворпасом это сделать нереально. Не знаю, как в лигах пониже дела обстоят, но я опираюсь на Кибер и Прайм. Си-спрей. Изначально готовя список, я думал именно о нем. Великолепный арт, убойная обилка, хороший УВС. Также играбельный, и периодически я беру его в отряд для войны.
но все зависит от базы. А всему вину опять же стройботы, но в этот раз которые блочат электрический урон. Многие скажут, это мелочь и не страшно. Возможно, но для меня сиспрей становится неактуальным, когда на базе я вижу 2 или 3 стройбота с этими ядрами. Я не хочу тратить очки способностей для сноса этих стройботов. Мне важнее снести генератор щита, ядро Микронус, Лидж, а это дело затратное по очкам. Я мог бы снести все стройки смоуком, но хоть его способности стоят 3 очка, снос всех строек становится тоже затратным. Поэтому я изначально обращаю внимание только на стройботов с антихилом, чтобы не блокировать своих медиков. Снося только их, я уже не забиваю себе голову о других стройботах. Поэтому, взвесив все за и все против, мой выбор остановился на Сиксгане. Сиксган хоть и не дешевый бот в использовании, но очень эффективен. К примеру, убирая генератор щита Jet MRS, всю эту кучку защитных орудий у генератора можно либо убрать Сиксганом, либо нехило так повредить, и вам останется только добить все это дело. Либо повторным залпом Сиксгана, либо тем же смоуком, к примеру. Также комбо со скидсом, кислота плюс огонь. По-моему, убойная парочка у них выходит, ну или сочетание со слингшотом тоже будет отличным. Что касается ядер, я ставлю на увеличение урона умения. Основная его задача это нанести огромный урон. По комботам можно как топшота, так и найтстика, ну или глича. Можно трипапа добавить в пару, хуже стикс от этого явно не станет. Так что огромный урон и польза Сиксгана сыграли ключевую роль в его попадании в мой личный топ. Друзья, напишите в комментах свой топ-3 артов, будет интересно взглянуть на ваши списки. Если вам понравился такой формат и хотите увидеть мой личный топ-3 по другим классам, то ставьте лайк и обязательно продолжу эту рубрику. Кто еще не подписался на канал, то во имя всего Кибертрона советую это сделать. Ну и напомню про канал в телеге. Там вас ждут разные новости по игре, всякие полезности. Также там есть чат, где всегда адекватное общение и очень много опытных и сильных игроков, которые всегда дадут вам советы и помогут. Ну а чем больше советов от разных людей, тем вам проще выбрать что-то именно для себя и под себя. Так что присоединяйтесь к нам, мы рады всем. Знаю, что видео смотрят игроки, которые относительно недавно начали играть, поэтому если у вас штаб 14-15 уровня и вы находитесь в поисках, убежища так сказать, рекомендую эти альянсы. Если подходите по другим требованиям и если есть места, можете попробовать свои силы. В альянсах находятся игроки, у которых уже есть опыт в игре, ну и те, кто возвращается в игру после долгого перерыва. В любом случае, ребята адекватные, помогут, подскажут. На этом все. И по традиции, как всегда, увидимся в Земных войнах.